Всем привет! И сегодня я буду снимать симулятор бура. И у меня уже 7600 с чем-то блоков. 7700 блоков, 102 миллиарда. Или миллионов, или миллиардов. Я уже запутался. Да, как-то невыгодно. Один кристаллик это 42 миллиарда, миллиона, миллион, миллиард, миллион, триллион, 2 триллиона. Let's make a fidget toy. Place colorful silicone cubes on the mold. Pink, yellow, green, blue, purple, white. Press and it's done. Nice to the touch. Next time, let's make something even better. A lot of silicone cubes, toy ducks, bears, cars, toilets, cars, etc. Now, what can we make? Ждем. Так, вот запись идет. О, мне кристалл добыли, пацаны. Не пацаны, кристалл добыли, ребята. Не, мои пчелки добыли кристаллик. Какой-то. Подкрепились и погнали. Звук не разрушительный. Копаем здесь. Два. Ура! И ничего у меня глючит. Не надо, ребята. Не надо. Летим! Серая. Друга. Просто пока копаем так. Триллион. Направо. Ребята, скоро будем заканчивать. Всем